К доктору Оракяну я попал с остаточными явлениями перенесенного острого геморрагического инсульта в 1997 году. А до этого вы где-то лечились? Лечился я, да, в Киеве в Институте нейрохирургии и в Институте геронтологии, вы... в отделении реабилитации. Были какие-то результаты у лечения? Практически нет сегодняшний день вы прошли сегодня я сделал десятую процедуру и должен сказать что я чувствую конечно же улучшение а вот по процедурам вы помните так вот как вы все ну по процедурам я честно говоря не доложу вам потому что я так не очень акцентировал свое внимание именно на процедуру. а общее состояние я почувствовал улучшение общего состояния и у меня стабилизировалось давление, хотя я был гипертоник такой страшный. Вот. Зрение? Зрение у меня улучшилось, особенно левый глаз, потому что он у меня хандрил по сравнению с правым. А сейчас я вижу и левым, и правым одинаково практически.